Приветствую вас, граждане бандиты. Пришла посылка с аукциона Виолити. За посылку 45 гривен, 4,5 кг важить. Уже я начал трохи решить, Думаю, что быстро приехало, наверное, на всех парах пре посылка была. А в 45, стандарт, без подорожаний. Так что мы сейчас открываем. Ссылку на аукцион можете найти в комментариях, а также в закрепленность Ой, в описании заходите, купляйте, я бы продавайте, хороший аукцион. А также переходите в наш телеграм-канал, мы там тоже кое-чем занимаемся. Ссылка будет тоже там же. Ничего страшного, это, как говорится, смотрим. Купляю я гривни. Очень классная упаковка. Но одна проблема была там у него продавца. Так, это мне бонус вроде бы, 4 штуки. Конечно, бонус такой себе. Гривни, мне ну, гривни надо. А в него было 60, но оказалось что есть 40. Уже не хотел, В таких случаях я то отказуюсь, але з їм ми щось договорились якось. Крепкий дядько. Володимир Великий. Четвертий. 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 Ми повіримо, що четверті всі. І п'ятерочки. Пятерочки мне я просто взял. Не знаю, нашу. Мне надо 13-й год. Але я взял на кучу. Попадутся 13-й, пару штук горону. Или не попадутся. Наверное, не попадутся. Девятый. Семый. Семый. Девятый. Ладно, переберу потом. Так что мне... А вот четвертый пересчитаем сейчас еще. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четыре, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один.

Ну уже что поделаешь, договорились, забрали, все, все побежали. Аукцион Виолити, ссылочка под видео, также закреплена в комментариях. Бандиты, переставайте, делайте все нормально. У вас постоянно какие-то проблемы, так же нельзя жить. Надо стремиться все, чтобы было, я говорю, по полочкам, чтобы не бесить других людей. За понимание плюс, за отправку плюс, за 40 монет минус. Ну ничего, сейчас скину бабло. Спасибо продавцу.